начали травить массово этих всех даже простерилизованных избиркой собак, значит, стал вопрос, а что же дальше делать? Как же гуманным способом их сохранить? А единственный способ – их нужно было задержать в этом приюте и дальше раздавать. Люди должны знать, что собаки у нас имеют медицинские паспорта, что собаки у нас простерилизованные. Привет, привет, привет. Привет, красавица. Это щеночки-подростки, которых тоже подобрали новорожденными с мамой. Вот это вот девочка-селфинька селфи. Ее хозяйка умерла, бабушка ее год била, просто убивала. Вот. А потом она нам ее отдала, мы ее забрали. Есть у нас одна женщина, которая приходит, ну, может быть, где-то раз в неделю там где-то приносит пару ведер, еды собачкам, то просто она так пораздает. А так волонтеры, которые бы помогали убрать, которые бы приласкали собак, которые бы что-то делали, нет. Ну, это... К сожалению, это неблагодарно, это грязный труд, поэтому, ну я прошу даже придите, просто видите, она хочет, чтобы с ней пообщались. Привет, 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 моя девочка, девочка, девочка моя красавица. Прямо возле горы с полком отравили, она лежала в обсюде. Юля, Юлечка, иди сюда, иди сюда, девочка, покажись. Ванечка. это стерилизованный очень ласковый мальчик, но его вынуждены были отдать, потому что кому-то одному из соседей не понравился, его просто убивали. Вот. Это тоже девочка няшечка, привезли ее. Тоже она очень тяжело болела, мы ее вылечили, простерилизовали. Это все стерилизованные собаки. Это вообще замечательная охранница рыжая. Зашили, вылечили ее. Вот потом простерилизовали. Она очень хорошая такая ласковая девчонка. Дуся, покажись. Дуся. И пойдемте на ту территорию еще. Покажу на той территории. Привет, чернышечка. Видите, какая она добрейшее существо. Здесь готовится еда на один раз собакам варится Полтонной еды. Это два мешка крупы и до 100 килограммов мяса. Если не будет поддерживать жесть, плита тоже упадет практически в любую минуту. Она может упасть на голову. Здесь все разрушит. Нам очень нужна азбистовая плита для того, чтобы труба для того, чтобы можно было сделать нормальную печку. Если у кого-то есть чугунные вот такие вот плиты на печи, может быть, нам кто-то бы дал бы ушные. Вот тоже в любой момент. В любой момент оно рассыпется. Эти собаки, ты вас перевезти. Где пушня?